Что тут вообще плохого? Ну какие-то вот реально плохие отзывы. У нас люди любят драму. Вот что здесь плохого? Я себе давно сказала, что никогда не буду ни на что жаловаться, ни о чем жалеть, ничего плохого видеть в своей жизни. Я действительно не вижу ничего плохого. Но, рассуждая с точки зрения тех людей, могу сказать очень много, Ну, например, жара, летом 47 градусов, 50, все погибают. Кто еще? Вот это жесткая арабская культура. Да, действительно, здесь просто не просто алкоголь. Э -э... Как-то у тебя же лайсенс есть. Да, ну как-то нашла. Я же говорю, как у меня мне алкоголь покупала. У меня, к сожалению, все хорошо. Мне очень жаль. <сосы> Жизнь, боль. Очень много у меня, как сказать, это, Ничего, нормально, так всегда. А, ты знаешь, что когда ты что-то делаешь, что другие не делают, они тебя смотрят и думают, а Ну, слушай, да? мне, сучку, вообще, мне после моего видео, опубликованного там, где я купила машину, мне говорят, что это все пизженые бабки. А, однозначно. Я бы вообще сказала кое-что другое, как ты получила эту машину. Да, так так же и тут. Ты что? Ты за ну, что-то там ее получила. Так и говорят в отеле помимо что я там вовсю с этим каким-то там главным нашим. Это единственный способ, как я в своем возрасте могла получить такую должность. Я самый младший менеджер, я единственный менеджер-девушка. Э, я еще и как бы красивая, извините, но как-то все очень идеально складывается, не может быть такого поэтому постоянно, постоянно тебе спину бьют, постоянно тебе пользу строят, постоянно тебя подставляют. Постоянно, я постоянно с этим, с этим борюсь. Но у меня здесь есть хорошие люди, которые меня поддерживают, помогают, единицы, но они есть. Поэтому все зависит от вас. Насколько вы можете с людьми настраивать, слаживать